Друзья, приветствую! В этом видео поделюсь своим первым опытом эксплуатации большой походной печки Берег Камин. Как вы видите, печь поставляется в большой сумке. В комплекте перчатки, ножки в отдельном чехле. Боковые керамические стекла прикрываются экранами, которые выполняют защитную роль как для самих стекол во время транспортировки печи, так и для предотвращения случайного касания раскаленной топки. Есть паспорт изделия, дымовой извещатель и металлические пластины для замены стекол. В большой объемной топке сложены сегменты дымохода. Отдельно были заказаны тент-протектор или сегмент дымохода изолированный, дефлектор и дополнительные сегменты для возможности установки печки в палатку TNTP-15. Высота палатки более 3 метров. Тент-протектор от фирмы Берег состоит из двух труб разного диаметра. Внешняя труба выполняет функцию защиты ткани палатки. Но меня смутил минимальный зазор между трубами. Как вы видите, он небольшой. Повторюсь, топочная камера у данной печи большого объема. Все сегменты дымохода, включая дополнительно приобретенные, без особого труда помещаются внутри печки. Боковые экраны фиксируются болтовыми соединениями в виде барашка. За экранами наблюдаем вставки из термостойкого керамического стекла. Стеклокерамика, которая используется при производстве, выдерживает температуру нагрева до 750 градусов по Цельсию. Данная информация заявлена производителем и присутствует на официальном сайте компании Берег. Ножки печи устанавливаются в специальные отверстия и также фиксируются болтовыми соединениями в виде барашка. Данное решение позволяет быстро отрегулировать устойчивость печи на неровной поверхности. При самом первом знакомстве с печью у меня возникли проблемы с дымоходом. В частности, при состыковке сегментов труба не имела жесткой фиксации и прогибалась как тетива лука. Стоит отдать должное производителю. После публикации видео он оперативно связался со мной и попросил отправить весь комплект для устранения выявленного недостатка. Теперь сегменты, как и положено, состыковываются очень плотно. Проблема устранена полностью. Я не стал использовать стандартный тент-протектор из-за отсутствия регулировки смещения внешней трубы по отношению к внутренней, что не позволило выставить тент-протектор ровно посередине выходного клапана палатки. Отказался от дефлектора ввиду того, что его внешний диаметр почти соответствует диаметру проходного клапана палатки. Давайте посмотрим, как устроен тент-протектор от норвежской фирмы Jestov. Внешняя труба свободно перемещается по внутренней за счет болтового соединения. Между ними нет жесткой фиксации. Внутренний зазор между трубами в разы больше. Данный тент-протектор в процессе его использования эффективно себя зарекомендовал. Также просто и эффективно выполнен искрогаситель. У фирмы Sipthermo конструктив тент-протектора без регулировки, но выполнен из 3 труб со значительным между ними расстоянием.
Интересное решение сделали шведские конструкторы. Тент-протектор выполнен в виде перфорированной телескопической трубы. С помощью звеньев цепочки он легко крепится к искрогасителю и свободно регулируется по отношению к трубе дымохода. Шведский тент-протектор и искрогаситель мною были установлены на дымоходе от фирмы Берег, что позволило приступить к испытаниям печки. В конструктиве печки отсутствует колосниковая решетка и зольник. В то же время присутствует горизонтальный оборот пламени. Большое отверстие позволяет положить полежка существенного диаметра. Материал нержавеющая сталь AC430 толщиной до 1 мм и огнестойкая стеклокерамика 4 мм. Вес около 16 кг. Ограничение притока воздуха осуществляется с помощью стакана, путем закрытия отверстий, размещенных на трубе дверцы печи. Немного огорчил временной параметр закипания воды в 2-литровой кастрюльке. По сравнению с печками Жестов и Эльтфельд потребовалось около 30 минут. При этом регулировочный стакан был снят. После нагрева печи дверца открываться как и закрываться не особо хотела. После подкормки печи дровами я отучился из палатки. По истечении некоторого времени, зайдя в палатку, я ощутил присутствие дыма и был атакован пламенем. При этом картина напоминала фронтовые действия с использованием крупнокалиберного пулемета. Недружелюбное поведение пришлось прекратить с помощью регулировочного стакана. Вот такие мои первые впечатления. Друзья, до новых встреч!